Всем привет! С вами опять Minecraft Play Commandos. Итак, начнем. Мы сегодня сделаем в механизмах такой простенький камин. И вот смотрим. Сейчас камин разожгется. И вот, камин готов. Мы сейчас его сделаем. Нам понадобится любой блок, но только не поджигающий. Я выберу кварцевую руду. И для этого нам понадобится адский камень. Вставим 2 кварцевые руды или любой блок. И вот сюда тоже. И выкапываем 3 блока. И вот сюда адский камень. Ой. Вот сюда липкий поршень. Вот сюда адский камень. И вот сюда кварцевую руду. И вот сюда 2 блока. Ой. Забыл про это. Раздатчик нам еще нужен. Ставим сюда раздатчик. Камень уже почти готов. И заряжаем ее огненными шарами. И все. Ой, нет, еще про это забыл. Ставим 2 редстона и вот сюда цельтесь, чтобы попасть к раздатчику. Вот сюда и факел. Красный факел вот сюда. Вот это. Наряжаем ее к редстону, и она попадет сюда. И самое последнее рычаг. Все, наш камин готов. Вот один камин и вот второй камин. Вот. Ладно, до встречи. С вами был Play Minecraft Commandos.